Yo, what's up guys? Welcome back to the channel. Today we got another track from Diana. I'm not really sure what it's called, but this is the title right here. It was suggested down below in the comments. So let's just go ahead and watch this performance, y'all. Где-то там за окном ходит зима, сеет снег. Oh, I like there's translations. И днем, и меня тишиной сводит с ума. И опять не уснуть в доме пустом. Саваном белым вьюга, дом мой укрой. Где-то ты засыпаешь, где-то, но не со мной. Где-то там в тишине ходит февраль. Ему, как и мне, сон не найти. Где-то там, вдалеке, никогда ты не поймешь. Где-то там не со мной, так и не узнаешь ты. Тихо, саваном белым вьюга. Со мной кружит белая. This is a cool performance. Тихо ходит зима, слышишь, как замерзаю снова. Я без тебя. Dude, okay, honestly, that was one of my favorite ones I've seen by her, to be honest. Wow. If you guys enjoyed this though, hit like, subscribe to the channel. Let me know some other tracks to react to, and thank you. Thank you guys for the support. Have a good one, y'all. Peace.